сердце. У меня, я ночами не спала, у меня шум в сердце всегда. Шум слышали? Мешал в сердце шум, и я до утра ходила по квартире и под утро засыпала. Вот честно. Только под утро, да? Потом я звоню Фаризе, да, и я ей говорю: Фариз, для сердца есть у нас что-нибудь? Она говорит: Жанна, говорит, возьми, говорит, есть там для сердца, принимай ее, пожалуйста. И я ее заказала. Вот оно, сердце. Да, для сердца. Я ее заказала, честно. Потом я ее заказала, ну, ближе к вечеру, можно сказать, я 2 раза. Ну, по 3 раза, но 2 раза. Покажите, как вы вот это делаете. Вот я взяла и под язык. И все. Вот я пшикнула. И потом я легла спать, я смотрю, я шума нет. И я в эту ночь, девочки, спала, как убитая. А потом подумала, да что это было? Это неужели это вот это, мне даже сейчас мурашки потеют.